15 лютого в Одесі, як і по всій країні, відзначалась 26-та річниця дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Цей день надзвичайно важливий для воїнів-інтернаціоналістів, які брали участь у афганській війні, бо у 1989 році, 15 лютого, останній радянський солдат перетнув кордон буремної країни, залишивши позаду тяжкі роки війни. 13 лютого комунальною установою Одеський обласний центр патріотичного виховання дітей та молоді було проведено засідання Круглого столу, на якому були присутні студенти вищих навчальних закладів міста, представники Центру патріотичного виховання і ветерани афганці 15 февраля 2004 року указом президента Кучню учреджений державний праздник День чесних учасників бойових дій на території інших держав». 15 февраля был выбран, потому что в 1989 году в этот день закончилась афганская война официально. Командующий 40-й армией генерал Громов вывел в советскую группировку войск из Афганистана и, казалось бы, закончилась афганская война. Вот. Но кроме этого, кроме Афганистана, еще, еще есть 25 государств, где участвовали Граждані України в різних локальних конфліктах у ході засідання студентам була представлена презентація на тему Афганська війна 1979 1989 років. А також було запропоновано обговорити головні моменти конфлікту. От поставте на місце того людей, які вот таке рішення прийняли під обставин, факторів і так далі. Би, э, эту задачу. Проблеми та базові принципи інтернаціональної війни розглядались у виді дискусії, де кожен мав можливість висловити свою думку за наведеною тематикою. Аргументируйте, чому можна було і збіжати війни. А можна було збіжати війни в Афганістані? <поцелуйтесь> так і не буде на вопрос, можна було і збіжати війни в Україні. Опять же, есть общечеловеческие позиции, опять же, есть геополитические. Геополитически, да, класс должны воевать, у нас забирают нашу землю. А чисто человеческие. Кто забирает? нашу Ребята, давайте мы не уйдем в этот спор, потому что это дискуссионно. У нас сегодня страна, у нас семьи разделены. Поэтому вопрос. Можно, я скажу так. Я, я не буду писаться. Маленькая класса. Это мое мнение. Вот, да знаете, я считаю, что единство нации, народа, оно должно начинаться с чистых улиц. Я вот сейчас вот образно так скажу. Да. Вот когда наш народ научится держать свой дом, свое государство в чистоте, когда они научатся в единстве бросать бумажки в урну, а не мимо, тогда, возможно, никто не сможет к нам прийти и сказать, ставьте перегородку в туалете, да? а мы сами будем это решать. Поэтому все начинается с культуры. А то, что происходит сейчас, это лишь подтверждение того факта, что Украина, хоть и страна молодая, и, я надеюсь, перспективная, и не умрет, как произошло в Сербии и Югославии, но, к сожалению, жутко бескультурная. Однією з причин війни у Афганістані було бажання радянського центрального комітету КПРС підтримати прихильників концепції соціалізму, які прийшли до влади у сусідній країні внаслідок квітневої революції. Через десятки років вже добре видно, яким згубним стало це рішення для майже 19 тисяч радянських солдат та досі невідомої кількості афганських повстанців і мирних мешканців. То, что сейчас происходит, когда мы видим, что, в принципе, некоторые министры ⁇ это люди иностранные, и это показывает, опять же, подтверждает тот факт, что, по всей видимости, наша политика еще на и не готова к принятию каких-то серьезных решений, потому-то и обращаются к иностранным специалистам за помощью. Да, нам стоит учиться, да, нам стоит повышать свою культуру, свои знания, а иначе нас ждет судьба Афганистана. Події минулого формують наше сьогодення, а те, що відбувається наразі, будуватиме майбутнє нашої держави. Тому пам'ять про героїчні вчинки воїнів-інтернаціоналістів стане рушійною силою у вихованні патріотів української держави. Ти хотів би стати воєнним моряком? ну ні. Ну, якщо прийдеться, то стану. А Мы сам не стать не воспитателем не и как бы ты учил? Детей. Ну я бы учил. Ну, как, я бы учил так же, как учат нас сейчас. Наши преподаватели. Афганистан, я много чего узнала, и я бы не против прийти еще раз. Так, вовремя начать движение. Покоренных однажды небесных вершин Под ступеням обугленным на землю сходим Под прицельные залпы наветов и лжи Мы уходим, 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 уходим Прощайте, горы, вам виднее, Кем были мы в краю далеком Пускай не судит одна Бога нас в кабинет Афган этот призрачный мир Не пристало добром поминать тебя вроде добрая. Но о чем-то грустит боевой командир Мы уходим, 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 уходим Прощайте, горы, вам видней Чем наша боль и наша слава Чем ты, земля, Афгани ветер на склонах затих. Мы уходим, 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 уходим. Прощайте, горы, вам видней, Какую цену здесь платили? Врага какого не добили, Каких оставили друзей? Нам вернуться сюда больше не суждено. Только нас полегло в этом долгом походе И дела не доделаны полностью, Мы уходим, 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 уходим Прощайте, горы, вам видней Что мы имели, что отдали Надежды наши и печали Как уживутся в наши полдюжины строк Социологи втиснут, сейчас они в моде Только разве под властью науки Восток? Мы уходим с Востока, уходим, уходим Прощайте, горы, вам виднее Кем были мы в краю далеком? Пускай не судит одна Бога нас кабинет Но здесь, здесь платили врага, врага какого Не добили, как оставили друзей Мы уходим с востока Мы уходим с востока Мы Уходим